Всем привет! Это Таня Мотания. Сегодня буду тестировать необычный способ, чтобы навести блеск на своей посуде. Вы знаете, нержавейка, она вот темнеет вот таким образом. Сказали мне способ. Я думаю, что он мог родиться только у бабушек. Это что такие кастрюльки лучше всего до блеска наводить корвалолом. Ребята, сама в шоке, сама в сомнениях. Сейчас на ваших глазах я буду это делать. Это вообще первый, 16 рублей стоит, первый мой корвалол в жизни. У меня вообще его даже в аптечке нет, поэтому мне пришлось его купить. Ну вот сейчас посмотрим, действительно ли работает. Просто губкой корвалол, больше мне ничего сказали не использовать. Ну попробуем, не знаю, может быть случайно это как-то получилось у бабушки у какой-то. Сейчас будем смотреть, будет ли у меня блеск. Знаете, такой запах корвалола. Ну, представляете, да? Но он не совсем, конечно, плохой. Слушайте, ребят, но я хочу сказать, ну, конечно, я губки чищу, что у меня он очищает вот этот вот коричневый налет. И, в принципе, достаточно быстро. Посмотрите. Видите? Так. Я специально взяла вот эту кастрюльку. Ну, сейчас попробуем на более темном. Да? Скажите же, будет более видно, если я на таком попробую. Так. Корвалол. Вот это неожиданный способ. Я просто не ожидал, что это может быть как-то очищаться вообще на глазах-то. То есть никакой химии. Батюшки мои. Вот это бабушкин способ. Вот это да. Даже вот эти затемнения, кто чистил, тот знает. Слушайте, даже я не держу нисколько. Оказывается, не в магазин химии нужно, а в аптеку, что ли, ходить за тем, чтобы очистить.